Э, называется Pocketbook Free. Это проект, э, предназначенный для сторонних разработчиков, как под Linux, так и под Android. Вот. И непосредственно ведает проектом Pocketbook Free. Андрей. Ну, скажем так, он немного был заглох. Э, в мы проводили в прошлом году и по Блин, Блин, несколько чай, конкурсов, по результате которых довольно большое количество приложений было заблоков. Среди них были как допустим, игра, позволяющие дополнительно развивать запоминающие навыки, скорочтение и все тому подобное всего в, в ходе приложений это было изначально проект это был изначально проект... Sure. Это это был проект предназначенный для того чтобы мы именно рассказывали э и показывали как программировать платформу именно покетбук под ЕНК устройство. В ходе его было заботано порядка 50 приложений, которые активно использовались на наших э устройствах плюс э 301+, 360 на 302. В ходе были разработаны ну, действительно довольно интересные, например, приложения, которые работают с картами Google. Вам необходима локальная карта, допустим, какого-то района. И вы свободно на устройство загрузаете дамп-карты, как сейчас иногда некоторые не хотят тратить мобильный трафик, и загружаются и дамп с карты на телефон. Вот точно так же загрузался дамп, он нарезалась на куски и загрузался на определенные локации. Ну да, типа такие, вот все зависит от карточки. Также в формате Pocketbook Free было озаботано очень большое количество. Словаи люди конвертировали свои, кроме того, что у нас используется свои EdBin или Абби, все зависит от того, как человек будет называть. Можно было сконвертировать практически любые слова. Например, у нас были небольшие ограничения, нельзя больше было файл использовать, конвертировать, чем несколько гигабайт. И в итоге было с... в ходе этого конвертирования было сконвертировано версия словаря Википедии за 2007 год, О, русскоязычная. На тот момент это, со, это составляло полтора гигабайта информации. Ее можно было записать на карточку и практически к любому слову светите его практически полную статью, за, за исключением того, что у нас не выводились текстовые документы, нельзя было выводить про Во всем остальном текстовое объяснение было абсолютно Собственно говоря, сейчас будет приводить изменения. Возможно, я не знаю, кто конкретно его будет вести в данный момент. Это некоторые многие роман. Вероятно, и я буду продолжать этим заниматься. Мы будем искать людей, которые хотят принять участие в различных конкурсах, например, один из конкурсов разработки, который активно в КПИ. КПИ Офен, там мы также участвуем. В прошлом году КПИ Офен, в прошлом году Поппин Друг участвовал, основной спонсором был.